Причина не может дать корни в вине. Помнишь, ты обещала вчера, я не вижу их, я смотрю вокруг. Я хотел бы услышать стук их сердец. Я хотел бы проверить прочность их рук. Что они могут сделать за словом конец? Если стена будет падать, кто подставит ладонь? Кто заменит тех, кто смертельно устал? У кого хватит сил поддерживать этот огонь? Кто сможет встать на место того, кто упал? Смотреть на солнце без темных очков, смотреть вверх, не глядя вперед. Я иду с ними, где они, я готов. Как перейти реку, не зная, где вход. Те, кто могли бы петь, стоят у столбов, не смея оборвать свой заклеенный рот. Открывать дверь и не спрашивать, кто. Лететь, зная, что не сможет здесь самолет. Если стена будет падать, кто поставит ладонь? Кто заменит тех, кто смертельно устал? Кого хватит сил поддерживать этот огонь? Кто сможет встать на место того, кто упал? Вперед, я вижу, как кто-то упал. Кто он? Может быть он, может быть ты. В ком проснется то, что так нужно нам? Где их дом, где? Здесь или там?